Дождик ласковый, мелкий и тонкий, осторожный, колючий, слепой. Капли строгие, скупы и звонки, и отточен их звук тишиной. То так счастливо счастьем скромным, что упасть на стекло удалось, то как будто подхвачены темным ветром, струи уносятся вкось. Тайный ропот, мольба о прощении, я люблю непонятный язык, и сольются в одном ощущении вся жестокость, вся кротость на миг. В цепких лапах у царственной скуки сердце сжалось, как маленький мяч, полон музыки, музы и муки, жизни тающий сладостный плач. Шепот, робкое дыхание, трели соловья, серебро и колыхание сонного ручья, свет ночной, ночные тени, тени без конца, ряд волшебных изменений милого лица. В дымных тучках пурпур розы, отблеск янтаря, и лапзания, и слезы, и заря, заря, заря. Идут часы, и время мерят, и мы идем, живем, ругаемся, нас мирят, и от тоски бежим в погибель, а там безмолвие доски, всех колыбель, могила черная зияет рваной пастью, страшимся мы столкнуться с той напастью, при жизни выбираем тихий уголок, но дни летят и укорачивают срок. Избавь себя от тлена, от червей сомнения, спеши летать в духовной чистоте, не избежать душе мирского плена, и крепкие звенья разбить их очень трудно, но лучше падать вверх, чем вниз, блуждая в темноте. Колокола звонят, и старомодной печалью осеняют небеса, и холодно, и в вышине холодной двух жаворонков плачут голоса. Но кто здесь был, кто одарил уликой траву в саду, и полегла трава? И маялся, и в нежности великой оливковой трогал дерева. Еще так рано в небе, и для пения певец еще не разомкнул уста, а здесь уже из слез, из нетерпения возникла чьей-то песни чистота. Но в этой тайне все светло и цельно, в ней только этой речки берега, и ты стоишь одна, и драгоценно сияет твоя медная серьга. Колокола звонят, и эти звуки всей тяжестью своею наяву летят в твои протянутые руки, как золотые желуди в траву. Скрипели ветви о стекло, они стучали. Вставать, искать себя, они кричали, как на причале ожидали катера. Собака выла, умерла, не вынесла, тоска ее взяла. И я бродил, искал, шатался, падал. Ребенок потерялся, убежал и плакал. В порыве ветра слышу я какой-то крик. Прислушался, но в тишине застыло все на миг. Старое кресло примет в себя седока. Болен и слаб, дрожит с сигаретой рука. Взгляд беспокоен, красные пятна щек, словно он под конвоем и кнут поперек рассек. Нервы, больные нервы, струн коснется ладонь, арфу пальцами режет, сочится по дереву кровь. У осени свой стиль, бросает листья на зим, меняет цвет волос, бушует в венах пламень, в стволах деревьев, трав усталость. Животные задумчиво глядят, а птицы погалдят и улетят, и мне осталась малость. Я должен стать рекой, несущей мерно воды, сосною под горой, скучающей в морозы, блестящей гибкой рыбой, парящей в глубину, уставшим путником, дорогу выбравшим одну. Утро, часы, тик-так, тик-так, лежу, молчу, курю, нет, все не так. Искал покоя, тишины, забвения. Шутка ли? Я бросил все. Ну а теперь мольбы и пения не заглушить. Отчаяние. Твой лик передо мною светил. Он грустен, весел.
переживем, пережуем, как бутерброд, наш срок, или вплавь, или вброд, или на крыльях, и мы ответим свой урок, нас вызовут и спросят, в нас прочтут, мы письмена, а на обрывках облаков напишут наши имена. Я не ваш, слуги тьмы, демоны и бесы, хотя везде на каждый шаг мой сотни вас, ловушки и завесы. Борьба внутри с самим собой, кладу поступки на весы души, вам счета нет. Вы в лабиринтах и извилинах ума, за каждым делом, словом, мыслью. И цель у вас одна — сбить с истины праведного света. Не до добра доводят ваши лапы. Вера, Бог, истина, любовь, спасение. Но чуток враг, измена, страх, движение за дверью. Во мраке блуждает дерзкий ум людской. Немощи, роптание на жизнь, ложь, гордыня, самомнение. Лукавый ведет по жизни за собой всех тех, кто, присыщаясь всех благ земных, в стремлении набить карман, с собой всего не заберешь туда, откуда нет возврата. Здесь брат на брата готовы перегрызть друг другу шею. Я об одном судить не смею, о тебе, о ней, о нас. Услышь же дивный глаз, глаз вопиющего в пустыне. Поторопись на добрые дела, послушай совесть. Изменись, ведь тем мучениям нет конца. И не беда, хоть мерзок ты и худ. Последним словом будет все на страшный суд. Зачем я должен повторять всех тех, кто отражается в витринах, в стекле кафе, бистро, сберкас, ларьков и разных магазинов? Иду, асфальт устал от каблуков, на нем так много швов, цивилизация прошла, зевая и плюя. Убийцы, среди ваших трупов я размазываю кровь и слизь гниения, вдыхаю жадно ртом, мне нужен воздух, он отравлен. Где я? Пустой бульвар, он пуст без нищих, их шляпы сорвало и унесло, они бегут и ищут, что? Куда бы я ни шел, нигде не светит мне окно. Чужак, один, невидимый для всех. Смотрю я мимо них, я мрачным стал, почти что псих. Да, нет, вопрос, ответ. Все как в бреду, в дыму, в тумане. А я бреду, бреду и брежу. Меняю города, шарфы, перчатки. Единственный берет сносил до дыр. Я ездил по стране, везде они, народ. На пальцах медные печатки, гнилые зубы, вцепившиеся в жизни сыр. Я изучал маршруты, поезда, перроны и скамейки, на которых ночевал. Мосты и парки, фонтаны, храмы, колизеи. Меня встречали шуты, калеки, как во времена Нерона, заклятого врага всех христиан. Еще я посещал музеи. Я христианин тоже. Снаружи человек, внутри марионетка. Творю я мерзости по прихоти страстей. За шагом шаг, ошибка, аккомодация. Не узнаю друзей. Я заказал очки и все равно не вижу. Иосиф Бродский. Я входил вместо дикого зверя в клетку, выжигал свой срок и кликуху гвоздем в бараке. Жил у моря, играл в рулетку, обедал черт знает с кем во фраке. С высоты ледника я озирал полмира. Трижды тонул, дважды бывал распорот. Бросил страну, что меня вскормило. Из забывших меня можно составить город. Я слонялся в степях, помнящих вопли гумна. Надевал на себя, что сызнова входит в моду. Сеял рожь, покрывал черной толью гумна. И не пил только сухую воду. Я впустил свои сны вороненый зрачок конвоя. Жрал хлеб изгнания, не оставляя корок.
позволял своим связкам все звуки, помимо воя, перешел на шепот. Теперь мне 40. Что сказать мне о жизни, что оказалось длинной? Только с горем я чувствую солидарность, но пока мне рот не забили глиной, из него раздаваться будет лишь благодарность. Мы живем под собою, не чуя страны. Наши речи за 10 шагов не слышны, а где хватит на пол разговорца, там припомнят кремлевского горца. Его толстые пальцы, как черви, жирны, а слова, как пудовые гири, верны. Таракани смеются усища, и сияют его голенища. А вокруг него сброд танкашей их вождей, он играет услугами полулюдей. Кто свистит, кто мяучит, кто хнычет, он один лишь бабачит и тычет, как подкову кует за указом указ. Кому в пах, кому в лоб, кому в бровь, кому в глаз. Что не казнь у него, то малина, и широкая грудь осетина. Дар слез, сережки берез, опадают тихо к ногам, лихо сани бегут, когда кони несут зимней ночкой домой, и звенит под дугой колокольчик. Обнимает она, улыбается, и губами касаясь щеки, чтит и рада тебе, каравай на столе, ты снимаешь пальто, суждено. Друзья не помнят обид, стол накрыт, вино, сигары, а вы молоды. Эти годы, вся жизнь, не дрожи, ты держи ее руку, люби ее, бедное сердце. Сколько ему приходится помнить, они приходят и уходят, ты один томишься, тратишь деньги, силы, слезы капают. Мужские слезы стоят дорого. Марина Георгадзе. «Что вы будете делать после смерти?» – спросили Черчилля. «Первую 1000 лет я буду рисовать. Первую 1000 лет ты будешь солить и перчить, а я буду в мебель кидать свой черный метательный ножик. А за окном на заборах пузатый Черчилль будет красным мелком рисовать прохожих. Господи, отпусти, дай нам делать лажу, на голове стоять, продавать зубную пасту. Это в жизни надо быть важным, рисовать, летать и писать стихи в расписную. А после смерти все хорошо, красиво. В белых рубашках чистые дети рая. Можно лежать на пляже и быть счастливым, раз в 1000 лет занятие свое меняя. Не надоест, не станет тошно и скучно, и на душе не мрачно, как в чашке с черным кофе. И не удастся себя замучить ради того, чтобы поэтом быть и актером. Первую 1000 лет Эйнштейн будет держать аптеку Рабиновича, продавая в ней панацею. Я иногда поднимаю голову кверху, чтобы посмотреть, как проходит тихо белее по небу наши жизни, как лев и лодка. Вот они мы. Это ли не утешение? Кто там внизу ищет себе решетку и надрывно летает по дням рождения? Посмотреть только кости да кожа, да угрюмые кисти волос. На тебя я тем больше похожа, чем во мне больше струн порвалось. Чем темнее поля под глазами, тем светлей этих глаз глубина. Мама, как получается с нами, что и жизнь лишь над смертью видна? Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел — катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном бурей бытии, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля, корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой, в прямую гущу бурь и вьюг ее направил величаво. Но кто ж из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я под дикий шум
но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тут трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас, у вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре быти, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином. Хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам мчусь, каков я был и что со мной усталость. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения скруче, теперь в российской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не та, живете вы серьезным, умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием вас помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.